Еще раз поздравляем, Бадр Зурабович, вас со вступлением в должность. Слово предоставляется первому заместителю руководителя администрации президента Российской Федерации Сергею Владимировичу Кириенко. Уважаемый Бадр Зурабович, уважаемые депутаты Народного собрания парламента Абхазии, уважаемые судьи Конституционного суда Абхазии, уважаемые представители духовенства, Шибзе Аква Йонзе. В первую очередь, уважаемый Бадр Зурабович, разрешите мне выполнить почетное поручение нашего президента Владимира Владимировича Путина и зачитать его приветствие к вам. Уважаемый Бадр Зурабович, примите сердечные поздравления по случаю вашего вступления в должность президента Республики Абхазия. Отношения между нашими странами развиваются в духе дружбы и союзничества. Рассчитываю, что ваша деятельность во главе государства будет способствовать их дальнейшему упрочнению. Братские народы России и Абхазии связаны общей историей. В Великой Отечественной войне особое неприходящее значение для нас имеет вклад абхазского народа, многонационального народа Абхазии в нашу общую победу. Отмечая важнейшую дату, россияне и абхазы воздают дань благодарности и уважения героическому поколению победителей. Приглашаю вас, Бадр Зурабович, принять участие в торжественных мероприятиях по случаю 80-й годовщины Великой Победы в Москве 9 мая 2025 года. Буду искренне рад видеть вас в российской столице в этот знаменательный день. С уважением, президент России Владимир Владимирович Путин. Уважаемый Бадр Зурабович, дорогие друзья, позвольте мне присоединиться к поздравлениям нашего президента. Действительно, наши народы связывает великое общее прошлое, и в сердцах всех народов России всегда будут 55,5 тысяч сынов многонационального народа Абхазии, которые защищали нашу общую родину в годы Великой Отечественной войны, 17 430 героев многонационального абхазского народа, которые в годы Великой Отечественной войны отдали свою жизнь, защищая нашу общую родину. Нас объединяют героические сыны абхазского и российского народа, которых невозможно и не нужно делить, потому что добровольцы, герои, которые в 1992-1993 году отдали свою жизнь за защиту независимости Абхазии, а тогда Абхазия, наверное, первой на постсоветском пространстве столкнулась с реальным неонацизмом. Уже тогда представители нацистских подразделений, с которыми сегодня во время специальной военной операции мы воюем в зоне СВО, уже тогда их представители воевали против Абхазии, воевали против независимости Абхазии, и российские добровольцы, которые отдали свою жизнь, конечно, это сыны России, которыми мы гордимся, но уверен, что сегодня это и сыны Абхазии. Так же, как 53 героя многонационального абхазского народа, которые отдали свою жизнь в ходе специальной военной операции. И мы понимаем, что для Абхазии 53 жизни своих сыновей, своих героев – это очень большая утрата, и мы ценим и память
об этих героях навсегда будет в сердцах всего российского народа. Наш президент недавно сказал о том, что, основываясь на подвигах предков, Россия – это страна, устремленная в будущее. Мы уверены, что это тоже нас объединяет. Абхазия – страна с великой историей, великими героями, которая опирается на свои традиции, на свою культуру и смотрит в будущее. Мы уверены, что это будущее у нас тоже общее, как союза, партнерства двух независимых стратегических союзников, двух независимых, но братских государств. Я хочу пожелать вам, уважаемый Бадр Зурабович, успехов на посту президента Республики Абхазия, выполнения тех наказов, ожиданий и доверия многонационального абхазского народа, который вам вручил народ Абхазии. Ну, а мы всегда, многонациональная Россия, всегда будем рядом, всегда будем готовы оказать всю необходимую помощь и поддержку. Шегем Заид Апсенра, Чамзела Шена Сайт и Табук Дарадза. Благодарим, Сергей Владиленович. Слово предоставляется президенту Республики Южная Осетия Алану Эдуардовичу Гаглоеву. Уважаемый Бадр Зурабович, уважаемый Сергей Владиленович, уважаемые участники торжественной церемонии, от имени руководства народа Южной Осетии и от себя лично хочу поздравить народ Абхазии, вас, уважаемый Бадр Зурабович, со вступлением в должность избранного президента Республики Абхазия. Убедительная победа на выборах – это яркое свидетельство доверия, которое народ Абхазии оказал вам, связывая с вашим именем надежды на стабильность, развитие и процветание страны. Уверен, что ваш опыт, взвешенный подход и стратегическое видение позволят успешно справляться с теми вызовами, которые стоят перед республикой, и вести ее по пути поступательного развития. Наши народы связывает вековая дружба, общая история борьбы за свободу и независимость, братские отношения, проверенные временем и испытаниями. Мы вместе прошли сложный исторический путь к признанию нашего суверенитета, плечом к плечу противоставляли агрессии, защищая свое право на свободное будущее. Этот путь сблизил нас навсегда, и сегодня мы продолжаем укреплять наше сотрудничество во всех сферах. 26 августа 2008 года навсегда останется судьбоносной датой в истории наших народов. В этот день руководство Российской Федерации приняло историческое решение о признании независимости Южной Осетии и Абхазии. Этот шаг стал актом справедливости, признанием нашего права на свободу и защитой от новых попыток агрессии. Действия России, основанные на нормах международного права, вопреки давлению со стороны западных стран, закрепили за нашими народами возможность самим определять свое будущее. Время подтвердило правильность этого решения. Несмотря на внешнее противодействие, мы уверенно идем по пути развития, укрепляя государственность, экономику и систему безопасности.
Ввиду непростой геополитической ситуации нам предстоит и дальше укреплять взаимодействие, сообща продвигать наши интересы на международной арене, противостоять любым попыткам ревизии итогов августа 2008 года, доносить до мировой общественности объективную информацию о праве наших народов на свободу и независимость. По всем этим вопросам Южная Осетия и Абхазия всегда ощущают поддержку Российской Федерации, нашего стратегического союзника и надежного гаранта безопасности. Мы высоко ценим усилия России, направленные на обеспечение мира и стабильности в регионе, а также масштабную помощь, оказываемую с целью социально-экономического развития наших республик. Дорогие друзья, история показала, что испытания делают нас только сильнее. С 2014 года добровольцы из Южной Осетии и Абхазии снова встали в один строй, борясь против неонацизма на Украине, отстаивая ценности справедливости и свободы. А с 2022 года наши республики, исполняя союзнический долг, поддержали решение высшего руководства Российской Федерации начать специальную военную операцию для спасения жителей Донбасса от геноцида со стороны киевского режима. Как и в годы Великой Отечественной войны, сегодня на фронтах СВО представители наших народов вносят свой вклад в общую победу. Они сражаются плечом к плечу с российскими братьями, осознавая, что защита России – это защита нашей общей большой Родины, общих ценностей – это защита наших республик. В этом году мы отмечаем 80-летие Великой Победы, победы над фашизмом, которая стала основой для нашего будущего и напоминает нам о цене свободы и мира. Мы помним подвиг советских солдат, освободивших мир от нацизма. Чтим их память. Чтим память каждого, кто отдал жизнь в борьбе за справедливость в ходе специальной военной операции. Гордимся мужеством тех, кто сегодня стоит на передовой. Победа обязательно будет за нами. Уважаемые друзья, отношения между Южной Осетией и Абхазией всегда основывались на взаимном уважении и доверии. Символично, что в этом году исполняется 20 лет с момента подписания договора о дружбе и сотрудничестве между нашими республиками. Этот документ стал отражением прочной дружбы осетинского и абхазского народов и открыл новые горизонты для взаимодействия. За прошедшие годы нормативно-правовая база двусторонних отношений последовательно развивалась, в том числе на межведомственном уровне. Наша задача не только сохранять, но и приумножать достигнутое. Сегодня перед нами стоят новые вызовы, требующие тесной координации и совместных усилий. Важно развивать сотрудничество в экономике, безопасности, культуре, науке и образовании, туризме и молодежной политике. Необходимо и дальше укреплять взаимодействие наших внешнеполитических ведомств, активно работать над расширением международного признания наших республик. Уверен, что под вашим руководством, уважаемый Бадра Зурабович, Республика Абхазия добьется новых успехов, а братские отношения между нашими странами будут только крепнуть. Желаю вам крепкого здоровья, энергии и решимости в осуществлении поставленных задач, а всему братскому народу Республики Абхазия мира, благополучия и процветания. Да здравствует Республика Абхазия, да здравствует Республика Южная Осетия, да здравствует наша общая большая Родина Российская Федерация. Спасибо.
Благодарю, Алан Эдуардович. Слово предоставляется чрезвычайному и полномочному послу Боливарианской республики Венесуэла в Республике Абхазия Хесусу Рафаэлю Саларесу Веласкесу. Señor presidente de la República de Abjasia, Badra Zurabovich Gumba, Господин президент Республики Абхазия Бадра Зурович Гунба, autoridades de la República de Abjasia y invitados especiales a esta ceremonia, представители властей Республики Абхазия и все приглашенные на церемонию. desde la República Bolivariana de Venezuela traemos el saludo de felicitación y reconocimiento del presidente Nicolás Maduro Moros, de nuestro pueblo y de nuestras autoridades para el señor presidente de la República de Abjasia, Badra Zurabovich Gumba. Из Боливарианской республики Венесуэла мы привозим свои поздравления и теплые приветствия от имени президента Николаса Мадуро Мороса и от имени венесуэльского народа и представителей наших властей президенту Республики Абхазия Бадре Зурабовичу Гунбе. Venimos con los más grandes deseos de que sea usted exitoso en todo el ejercicio de su gobierno para que siempre tenga mucha salud y logre todos los objetivos de su programa planteado en beneficio del valiente pueblo abjasio. Мы хотим пожелать больших успехов на вашем посту и в вашей работе, и вашему правительству, а также хотим пожелать крепкого здоровья и чтобы все цели вашей программы были достигнуты. Al encontrarme ante ustedes, saludo y recuerdo desde siempre la acción valiente de nuestro líder eterno, el comandante Hugo Chávez Frías, en el oportuno reconocimiento de la libertad, la independencia y la autodeterminación de Abjasia. И находясь здесь, и стоя на этой трибуне, я хочу вспомнить нашего вечного лидера, команданта Уго Рафаэля Чавеса Фриаса и его своевременное признание свободы, независимости и самоопределения абхазского народа. Desde nuestra embajada seguiremos trabajando para que nuestra relación bilateral crezca, se fortalezca en el tiempo y le deseamos mucha aventura, señor presidente. Мы в посольстве Боливарианской республики Венесуэлы будем продолжать нашу работу для того, чтобы двусторонние отношения между нашими странами продолжали расти и укрепляться. И мы желаем вам, господин президент, больших успехов. Que viva la soberanía de Abjasia. Да здравствует суверенитет Абхазии. Muchas gracias, queridos amigos. Большое спасибо, дорогие друзья. Слово предоставляется чрезвычайному и полномочному послу Республики Никарагуа в Республике Абхазия, министру советника президента Республики Никарагуа по внешней политике и международным отношениям Альбе Асусене Торрес Мехия. Excelentísimo señor presidente Badra Zurabovich Gumba, distinguidos delegados de los diferentes gobiernos y representantes de organizaciones, invitadas e invitados especiales a esta magna ceremonia, querido pueblo de Abjasia. Ваше превосходительство, господин президент Бадра Зурабович Гунба, уважаемые представители правительства и различных организаций, особенные гости на этой великолепной церемонии, дорогой народ Абхазии. Reciban el saludo fraterno de paz y amistad, de cristiandad y solidaridad de todo el pueblo de Nicaragua, de nuestro comandante presidente Daniel Ortega y
vicepresidenta compañera Rosario Murillo. Примите братское приветствие, полное мира и дружбы, христианства и солидарности от всего народа Никарагуа, от наших президента, команданта Даниэля Ортеги и президента, товарища Росарио Мурильо. Es un honor para mí representar este día al pueblo nicaragüense y transmitir el mensaje de felicitación de parte de nuestro gobierno. Для меня большая честь представлять сегодня народ Никарагуа и передать поздравительное послание от нашего правительства. Su Excelencia Badra Gumba, presidente de la República de Abjasia, hermano presidente. Ваше превосходительство, Бадра Гунба, избранный президент Республики Абхазия, дорогой брат, En nombre de nuestro pueblo y gobierno, en nombre de nuestro pueblo y gobierno de reconciliación y unidad nacional, y en nuestro propio nombre, desde esta Nicaragua bendita y siempre libre, expresamos las más sinceras felicitaciones a usted y a su pueblo tras su victoria en las elecciones presidenciales realizadas el 1 de marzo en ese hermano país con la participación ejemplar, soberana y digna de las familias de ese pueblo querido. от имени нашего народа и правительства примирения и национального единства, а также от себя лично, из этой благословенной и вечно свободной Никарагуа мы выражаем наши самые искренние поздравления вам и вашему народу в связи с вашей победой на президентских выборах, состоявшихся 1 марта в нашей братской стране при суверенном и достойном участии семей нашего любимого народа. Igualmente, transmitimos nuestro profundo respeto y reconocimiento a la valentía del pueblo abjasio, que continúa ejerciendo plenamente su sagrado derecho a la autodeterminación, soberanía nacional e independencia. Мы также выражаем наше глубокое уважение и признание мужества абхазского народа, который продолжает в полной мере осуществлять свое священное право на самоопределение, национальный суверенитет и независимость. Deseamos reiterar ante usted nuestro compromiso firme e invariable de continuar fortaleciendo los lazos de amistad, solidaridad y cooperación respetuosa y fraterna que nos une y fortalece. Мы хотим подтвердить вам нашу твердую и непоколебимую приверженность дальнейшему укреплению уз дружбы, солидарности, уважительного и братского сотрудничества, которые объединяют и укрепляют нас. Estamos seguros que continuaremos trabajando juntos en la construcción de un mundo para la paz, la ciencia, la cultura y el fortalecimiento de relaciones de respeto, amistad, cooperación solidaria y desarrollo justo entre pueblos, movimientos sociales, fuerzas políticas y gobiernos de todo el mundo. Мы уверены, что продолжим совместную работу по построению мира во всем мире, развитию науки, культуры и укреплению отношений, уважения, дружбы, солидарности, сотрудничества и справедливого развития между народами, общественными движениями, политическими силами и правительствами по всему миру. Reciba nuestro abrazo fraterno con el cariño de las familias nicaragüense, comandante Daniel Ortega y Rosario Murillo. Примите наши братские объятия и выражение любви никарагуанских семей, команданты Даниэль Ортега и Росарио Мурильо. Estimado presidente, deseamos éxito en su mandato. Nicaragua es y será siempre un país amigo de Abjasia y el hermano leal de todos los pueblos del mundo que luchan por la paz y la prosperidad, por la dignidad y por la soberanía.
por su autodeterminación, por el bien común, por el derecho a vivir en paz y que abona la construcción de un mundo más justo y solidario. Уважаемый президент, желаем вам успехов на вашем посту. Никарагуа является и всегда будет другом Абхазии и верным братом всех народов мира, которые борются за мир и процветание, за достоинство и суверенитет, за самоопределение, за общее благо, за право жить в мире и вносят свой неоценимый вклад в построение более справедливого и единого мира. Quiero finalizar mi breve discurso recordando al gran poeta Dmitri Yosefovich Gulia, padre de la literatura abjasia, que inauguró un pueblo hermoso, lleno de bondad, paz y justicia para su pueblo. Завершить свое краткое поздравительное послание мне хотелось бы, вспомнив строки великого поэта Дмитрия Иосифовича Гулия, отца абхазской литературы, который предсказал своему народу прекрасное будущее, полное добра, мира и справедливости. Мир. Что может быть прекрасным в мире, чем без Бога в мире жить? Растить семью в своей квартире и грамоты дети учить. Из них готова наша смена, которая отчизну мать. В труде прославится непременно, а надо будем защищать. Sardanta Ab Sindra. Благодарю. Слово предоставляется советнику президента Приднестровско-Молдавской Республики Павлу Николаевичу Прокудину. Уважаемый Бадр Зурабович, уважаемый Сергей Владиленович, уважаемые высокие гости, уважаемые представители органов госуправления власти Абхазской Республики, представители духовенства, ветераны, очень приятно находиться в этот значимый день для братского народа Абхазии вместе с вами, потому что у наших стран очень похожая история новейшая. Мы также в 1992 году с оружием в руках защищали свое право жить на своей земле, говорить на своем языке. Представители Приднестровья воевали за Абхазию в 1992 году, есть погибшие, поэтому не могли не присутствовать сегодня здесь, хотя это в сегодняшней геополитической обстановке очень непросто нам добираться куда-либо. Очень приятно зачитать поздравительные адресы нашего президента. Уважаемый Бадр Зурабович, от имени многонационального народа Приднестровской Молдавской Республики и от меня лично примите искренние и сердечные поздравления по случаю вашего вступления в должность президента Республики Абхазия. Этот знаменательный день открывает перед вами новые горизонты служения Родине, несет с собой ответственность за судьбу страны и ее народа. Ваше избрание является ярким свидетельством народной поддержки, уважения к вашим заслугам и уверенности в том, что под вашим руководством Республика Абхазия и ее гордый и непобедимый народ продолжат уверенное движение вперед, укрепляя свою государственность и независимость. Абхазия – страна с великой историей, неизгибаемым духом и богатым историко-культурным наследием, где каждый камень хранит память о славных подвигах предков, а народ чтит многовековые традиции чести, гостеприимства и достоинства. Уверен, что под вашим мудрым руководством Республика Абхазия укрепит свои позиции на международной арене, обеспечит своим гражданам мир, стабильность и процветание. Впереди у вас сложная, но почетная миссия.
вести народ к новым свершениям, укреплять национальное единство, защищать интересы страны и приумножать ее достижения. Приднестровско-абхазские отношения обладают огромным потенциалом для углубленного сотрудничества в различных сферах. Поэтому выражаю искреннюю надежду, что вместе мы приложим максимум усилий по активизации контактов между Абхазией и Приднестровьем для качественного и взаимовыгодного взаимодействия. Убежден, что ваша энергия, стратегическое видение и преданность принципам справедливости позволяют не только оправдать доверие сограждан, но и внести весомый вклад в дальнейшее развитие связей между нашими странами, открывая новые горизонты для поддержки друг друга. От всего сердца хочу пожелать вам крепкого здоровья, неиссякаемой энергии и долголетия. Пусть каждый ваш шаг будет отмечен успехом, а народ Абхазии гордится своими свершениями под вашим руководством. С уважением, президент Приднестровской Молдавской Республики Вадим Николаевич Красносельский. Благодарю. Хатырску авестря. Апснахинткара хада и мацура аткалара язкыз анухат эйлатара хыркшо. Дорогие друзья, торжественная церемония вступления в должность президента Республики Абхазия завершена. В добрый путь. Спасибо.